прошлых видео мы разобрались, что кварц делится на два вида – макро- и микрокристаллический. Также мы посмотрели на уникальный вид минерала – гиросол. А самый внимательный зритель заметил, что все рассказанные мною легенды касались только прозрачного вида кварца. Но кварцев, разных по виду и цвету, очень много, и многие из них имеют свои легенды и особенности. Предлагаю сегодня познакомиться еще с несколькими видами макрокристаллического кварца, которые привлекают внимание своим видом. С вами как всегда Анатолий, и вы на канале Тестован. Приятного просмотра! Самые интересные и впечатляющие легенды о кварце касаются Лемурии. Существует много научных и этических споров о затерянном континенте Лемурии и высокоразвитых представителей этого древнего общества. Лемурия была похожа на Атлантиду и, как полагали, является сухопутным мостом, соединяющим Африку и Индию. Свое имя Лемурия получила примерно в 1800-х годах, когда британский зоолог Филипп Лайтли Склейтер заметил похожий вид лемуров, обитающие как в Индии, так и на Мадагаскаре. Это привело Филиппа к мысли, что в то время два континента должно быть соединял массив суши, и он назвал его Лемурией. Именно по названию этого континента, а точнее его жителей, дали название одному из интересных и необычных видов кварца – лемурийский кварц. На поверхности большинства природных кристаллов лемурийского кварца имеются горизонтальные полосы и линии роста. Иногда их называют линиями Акаши, лестницей богов, линиями Брайля или просто штрих-кодом. Такая особенность и породила легенду о том, что лемурийцы наделили эти кристаллы своей мудростью и рассеяли их по всему миру в надежде, что они будут найдены и люди получат доступ к мудрости древних. Часто этот минерал называют не просто лемурийским кварцем, а лемурийский семенной кристалл, что также отсылает к этой легенде – семя древних знаний Лемурии. Действительно, одиночные кристаллы – самый распространенный вид этого кварца, но на самом деле они могут встречаться и в кластерах. Во время процесса роста кластера борозды, штрих-код, мешают формированию цельного кластера, и такие кристаллы просто отпадают от общего массива, порождая необычный вид кварца. Сам термин «лемурийский кварц» изначально относился к минералу, найденному в горах Серра-ду-Кабрал в штате Минас-Жерайс, Бразилия, но сейчас его уже находят и в Австралии, и на Мадагаскаре, и в Африке. Настоящий лемурийский кварц часто обладает исключительной прозрачностью, что позволяет свету легко проходить сквозь него. Хотя существуют некоторые разновидности, такие как розовый или дымчатый лемурийский кварц. А наиболее характерная физическая особенность – горизонтальные линии на гранях, обычно от 1 до 3 граней, не даст вам спутать этот вид кварца с другими. Если говорить о самых известных видах кварца, нельзя пройти мимо розовой разновидности. Именно она славится своими легендами о любви и молодости. Самое ранее известное применение розового кварца относится к древней Месопотамии, около 7000 лет до нашей эры, где его использовали для изготовления украшений, амулетов и предметов декора. Розовый кварц ценился не только за красоту, но и за символическую связь с любовью и исцелением. В Древнем Египте ценили розовый кварц за предполагаемую способность восстанавливать и сохранять сияние молодости кожи. В греческой мифологии этот камень ассоциировался с богиней Афродитой, которая олицетворяла любовь, красоту и желание. Сегодня же розовый кварц считается одним из самых популярных и узнаваемых минералов. Свое название он получил благодаря нежному розовому оттенку, который может варьироваться от бледных до более насыщенных тонов. Он широко распространен и встречается в больших количествах во многих местах по всему миру. Значительная часть продаваемого сегодня розового кварца добывается в Бразилии, Южной Африке, Индии и на Мадагаскаре. Среди других источников – Намибия, Мозамбик, Шри-Ланка, США. Розовый кварц не относится к числу наиболее часто встречающихся образцов в коллекциях минералов, поскольку редко образует хорошо сформированные кристаллы, предпочитаемыми коллекционерами. Исключением были несколько впечатляющих образцов розового кварца с хорошо сформированными кристаллами, проданных по очень высоким ценам. Один из образцов – Ла Мадонна Росса, розовая Мадонна, проданный за $550 000 в июне 2013 года на аукционе Heritage Auctions. Считается, что этот образец был обнаружен на руднике Сапокая в штате Минас-Жерайс, Бразилия в 1950-х годах. Он состоит из центрального скопления кристаллов дымчатого кварца, окруженных ореолом из кристаллов кварца ярко-розового цвета. Его высота составляет около 39 см, а ширина около 20 см. Пояс Ван Аллена. Еще один известный образец розового кварца из Минас-Жерайс, Бразилия.
Он же состоит из центрального скопления кристаллов дымчатого кварца, окруженным поясом розового кварца. Он выставлен в зале геологии драгоценных камней и минералов Джанет Таненберг Хукер в Смитсоновском музее в Вашингтоне, округ Колумбия. Кстати, в видео о кварце я говорил, что его цвет обусловлен наличием небольшого количества титана, железа или марганца в составе минерала. Но в конце 90-х годов Джордж Росман, Юлия Горева и Чима из Калифорнийского технологического института провели интересное исследование цвета и астеризма розового кварца. Они взяли несколько образцов розового кварца из разных мест по всему миру и осторожно растворили их в плавиковой кислоте. Эта обработка была направлена на растворение диоксида кремния из кварца и любых включений, растворимых в ВЧ при 100 градусах. В образцах после обработки кислотой сохранился спутанный клубок чрезвычайно тонких розовых волокон. Они исследовали эти волокна с помощью разных методов. В результате они определили, что розовые волокна представляют собой боросиликат со свойствами очень близким к свойствам дюмартиерита. Исследователи полагают, что розовый цвет и астеризм розового кварца обусловлен именно этими розовыми включениями, но скорее всего это касается не всех видов розового кварца. А если в кварце много включений оксида железа, то он будет иметь не розовый, а красный цвет. Такой кварц часто так и называют – красный кварц или железистый кварц. Оксид железа может быть в форме гематита, гетита или лимонита. Железистый кварц обычно непрозрачный, но иногда может быть полупрозрачным или даже прозрачным. Цвет варьируется в зависимости от типа и концентрации включения оксида железа и может быть желтым от бледного до золотистого, оранжевым от розовато-оранжевого до темно-красновато-оранжевого, красным от кирпично-красного до коричневато-красного и огненно-малинового, коричневым от желтовато-коричневого до темно-красновато-коричневого. Железистый красный кварц, завораживающий своими огненными оттенками и причудливыми образованиями, можно найти в разных местах по всему миру. Бразилия – центр добычи разнообразных видов, включая насыщенный огненный кварц из штата Минас-Жерайс и яркий мандариновый кварц из Баии. Мандариновый кварц. Эта разновидность оранжевого оттенка получила свое название благодаря сходству с цитрусовыми. Обычно он полупрозрачен и иногда может обладать переливчатым эффектом – мерцанием, вызванным взаимодействием света с внутренними волокнами. Мадагаскар известен своими прозрачными разновидностями с красными включениями, которые обладают потрясающим контрастом и блеском. Именно такие кварцы чаще всего называют огненными или гематоидными кварцами, а также можно встретить название кварц-орликин. Эта разновидность отличается ярким огненным красным цветом благодаря присутствию гематита. Индия. В штате Телангана добывает насыщенно красный кварц айзенкизель. Кварц айзенкизель. Этот немецкий термин переводится как «железная галька» и относится к железистому кварцу с ровным насыщенно красно-коричневым цветом. Обычно он непрозрачен и массивен, что означает, что не образует четко очерченных одиночных кристаллов. Марокко. Известен своей уникальной разновидностью Хасинто де Компостела. Хасинто де Компостела – это небольшие полупрозрачные красно-коричневые кристаллы, известные своими скоплениями, напоминающими ежиков. Кварц Хасинто обычно непрозрачен, но иногда может быть полупрозрачным. Он также добывается и в Испании, в частности, недалеко от города Компостела, в честь которого и был назван. Есть еще один вид кварца, который издревле, помимо розового и красного, тоже считался символом любви – рутиловый кварц. Греки его называли волосами Афродиты, богини любви и красоты, а римляне – волосами Венеры, своей богини любви. Греки и римляне также связывали рутиловый кварц и с Купидоном, богом любви, и его стрелами. Они верили, что золотые нити внутри камня напоминают стрелы любви, которые Купидон выпускал, чтобы вызывать страсть и привязанность. Рутиловый кварц представляет собой сочетание двух минералов – рутила, оксида с химической формулой титаниума-2, и кварца. Рутил отвечает за появление ярких нитей или иголок, которые придают рутиловому кварцу его уникальный внешний вид. Эти тонкие, золотистые или красновато-коричневые игольчатые нити рутила могут быть распределены по кристаллу кварца различными узорами, создавая поразительные и завораживающие визуальные эффекты. Включения рутила часто располагаются параллельно или радиально, что делает рутиловый кварц популярным и ценным минералом в мире ювелирных изделий. Название рутил впервые было введено немецким геологом Абрахам Готлобом Вернером в 1800 году. Оно происходит от латинского слова «rutilus», что означает «сияющий красный», и легко понять почему.
Включения рутила в кварце состоят из диоксида титана, а содержание оксида железа может влиять на цвет. Более высокое содержание железа приводит к более интенсивным красноватым или золотистым оттенкам. Образование рутилового кварца – это увлекательный процесс, который начинается с роста кристалла рутила. Со временем кварцевые минералы разрастаются вокруг кристаллов рутила и в конечном итоге поглощают их, сохраняя их в кварцевой матрице. Случайный характер этих включений означает, что два образца рутилового кварца не могут быть абсолютно одинаковыми, что делает каждый камень уникальным. Наличие включения рутила в кварце отличает рутиловый кварц от других разновидностей кварца. Эти включения не только эстетически привлекательны, но и дают ценную информацию о геологической истории и условиях формирования этого камня. Рутиловый кварц можно найти в нескольких странах мира, включая Бразилию, Мадагаскар, Австралию, США, Испанию и Пакистан. Большая часть рутилового кварца, представленного сегодня на рынке, поступает в основном из Бразилии и Мадагаскара. Из всех разновидностей рутилового кварца можно выделить несколько типов минерала. Волосатик или волосы Венеры. Это разновидность рутилового кварца с изящными золотистыми включениями рутила, напоминающими пряди волос. Эта разновидность названа в честь римской богини любви Венеры. Большое количество таких включений может кардинально изменить цвет самого минерала. Звездчатый рутиловый кварц. Редкая и визуально ошеломляющая разновидность рутилового кварца. Он получил свое название от уникального расположения включений рутила, которые образуют звездообразный узор внутри кварца. Звезда обычно состоит из 6 расходящихся игл рутила, создавая эффектное зрелище. Рутиловый дымчатый кварц. Это уникальное сочетание двух минералов – дымчатого кварца и включений рутила. Темный, дымчатый цвет кварца создает поразительный контраст с золотистыми или красноватыми иглами рутила. Золотистый рутиловый кварц. Это потрясающая разновидность с яркими золотистыми включениями рутила в прозрачном кварце. Яркие золотые нити создают завораживающий вид, напоминающий солнечный свет, проходящий сквозь кристалл. А если нити рутила имеют яркий красный оттенок, то его так и называют – красный рутиловый кварц. Черный рутиловый кварц. Это интересная разновидность с включением черного рутила в кристалле кварца. Если это включение рутила, его можно назвать рутиловым. Но в кварце часто встречается и черный турмалин. И хоть он и похож на черные нити рутила, такой кварц нельзя назвать рутиловым. Но такое название иногда все же встречается у многих авторов и продавцов минералов. Также встречается включение зеленого турмалина или актинолита в кварце, и его тоже часто называют зеленым рутиловым кварцем. А если такие тонкие включения имеют синий цвет, то скорее всего это уже дюмартиеритовый кварц. Это разновидность макрокристаллического кварца, содержащая значительные включения минерала дюмартиерита, боросиликатного минерала с такой общей формулой. Эти включения обычно придают кварцу ярко-синий или фиолетово-синий цвет, хотя оттенки могут варьироваться в зависимости от концентрации и распределения дюмартиерита в кварце. Образцы дюмартиеритового кварца коллекционируются любителями минералов и коллекционерами из-за редкости и уникального внешнего вида. Также в кварце можно встретить включения зеленого цвета, но не игольчатые, а сплошные поля зеленоватого цвета и оттенка. Такой кварц получил название хлоритовый кварц. По своей сути, это кварц с включением хлорита, как в виде покрытий, так и в виде внутренних включений. Часто встречается и в виде фантомных образований. А хлорид – это группа филосиликатных минералов, обычно выделяют 4 вида, довольно часто встречающиеся в магматических и метаморфических породах. Иногда в процессе образования кварца эти хлоритовые минералы попадают в состав. По мере роста и затвердевания кварца вокруг них, хлоритовые минералы образуют красивую оболочку, создавая характерный внешний вид хлоритового кварца. Название хлорид происходит от греческого слова хлорос – зеленый, и это наиболее распространенный цвет хлорита. Но он может варьироваться от зеленого до красного, коричневого, оранжевого и даже желтого, в зависимости от присутствующего минерала. Эти завораживающие включения часто создают впечатляющие узоры и живописные ландшафты внутри кристалла кварца. Отсюда и такие названия, как садовый кварц или живописный кварц. Но кварц может содержать не только включения других минералов. Есть уникальная разновидность кварца, отличительной чертой которого является наличие жидкого или газового включения, часто образующего подвижный пузырек внутри кристалла. Такой кварц называют энгидрокварц.
Обычно он прозрачный или полупрозрачный, но его наиболее заметной физической особенностью является видимый и иногда подвижный пузырек воды или воздуха, который перемещается при наклоне кристалла, что является ключевым признаком энгидрокварца. Эта необычная особенность и дала минералу его название. Энгидрос означает «содержащий воду». Наиболее ценными являются образцы с подвижными пузырьками, которые возникают, когда внутри кристалла образуется воздушный карман, позволяющий небольшому пузырьку воды двигаться вверх и вниз. Некоторые кристаллы энгидрокварца содержат статические пузырьки воды, которые остаются неподвижными. Кристаллы энгидро высоко ценятся на коллекционном рынке, благодаря своей редкости и уникальным характеристикам. Присутствие древней воды, запертой внутри, придает им историческую и геологическую ценность, делая эти кристаллы не только визуально привлекательными, но и интересными с научной точки зрения. Редкость кристаллов энгидро варьируется в зависимости от размера и подвижности пузырьков воды, а также от чистоты и общего качества кварца. И в конце рассмотрим алмазы. Ну почти. Херкимерские алмазы. Разновидность кварца, добываемая в округе Херкимер, штат Нью-Йорк. Он был обнаружен в 18 веке, когда рабочие резали камень в долине реки Махок, и его возраст оценивается больше, чем в 500 миллионов лет. Херкимерские алмазы имеют типичную для кварца форму кристаллов, однако вместо одного конца они имеют две вершины. Это объясняется тем, что кристаллы растут практически без контакта с смещающей породой. Двухконечные кристаллы встречаются очень редко. Именно это делает херкимерские алмазы удивительными творениями природы. Они очень популярны среди коллекционеров минералов. Хотя название этих кристаллов дано в честь округа Херкимер, штат Нью-Йорк, аналогичные двухконечные кристаллы кварца были найдены во многих других местах, включая Аризону, Афганистан, Норвегию, Украину и Китай. Они имеют тот же внешний вид, но не могут по праву называться херкимерскими. Их просто называют двухконечными или двухсторонними кристаллами кварца. В районе Херкимера, штат Нью-Йорк, вы также можете услышать названия алмаз Little Falls или алмаз Миддлвилл. Это похожие кристаллы кварца, названные в честь поселений в округе Херкимер, неподалеку от места их обнаружения. Общее название алмаза Херкимера используется для образцов из всех этих мест. И эти кристаллы тоже могут содержать широкий спектр включений. Наиболее распространенными включениями являются частицы твердых углеводородов. Их размер варьируется от мелких, видимых глазом, до частиц микронного размера, которые при обильном содержании могут придавать кристаллам дымчатый оттенок. Наиболее распространенными жидкими включениями являются соленая вода и жидкая нефть. Наиболее распространенным газообразным включением является углекислый газ. Эти включения, как и в случае с энгидрокварцем, делают такие кристаллы ценными не только для коллекционеров, но и для геологов и историков, так как могут многое поведать о прошлом Земли. Существуют еще смешанные виды кварца. Как примеры, лемурийский рутиловый кварц, хлоритовый рутиловый кварц, рутиловый хлоритовый энгидрокварц. А вместо рутила может быть медь. И таких примеров может быть масса. Это были всего лишь несколько самых интересных, по моему мнению, видов макрокристаллического кварца. Про них стоило рассказать и их стоило показать вам. Надеюсь, вам было интересно и познавательно, и вы узнали что-то новое и необычное. Спасибо за просмотр и до встречи в новом видео. Всем пока!